Всем здравствуйте. У меня сегодня такая получается импровизационная программа, поскольку. И я из Сыктывкара, северного города, совсем уже близко от полярного круга. 1300 километров, 26 часов пути. Ну, я здесь проездом. Что я здесь сейчас, это случайное совпадение, такое обстоятельств, масса целого. Ну, представлю я, наверное, тут концепция такая возникла небольшая, интересная. Сначала две песни, посвященные ночи. Ну, это получается две такие совершенно разные ночи. Первая песня будет «Колыбельная». Посвящена она моей маме. Мама за водой ходила, месяц полынье ловила, расплескала, растрясла, но до дому донесла. В небе звездочки сияют, мать до дому провожаю. Не сиротя родная синь, и ведерко заброки. Не расслышала сытая голоса небесной стаи, принесла в избу ведром сфер небесных серебро. Я к ведерку наклонился, зачерпнул воды напиться, укатился колобок на небесный потолок. Месяц полынье ловила. Одна ночь. Теперь будет другая. Оконная слюда стала зеркалом в окне, мчится поезд в никуда, мнится мне. Нет, исчез фонарь вдали,
мечешься по жизни, старайся глядеть в полоборота, или закрой глаза, а веки будто прозрачны. Заключительная песня. Наверное, охватывающая собой обе ночи. Такое небольшое резюме. Жил, не чувствовал боль, шел, катился вперед. Thank you.